Ми, бійці 128-ї бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані впіві дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво FPV-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый. Я из Украины. Я из Беларуси. А место? А место. А я... белорус, белорус. Как в Беларуси? А место какие? Я Беларуси, Беларусь, Беларусь. Я получился Беларусь. Я пытаюсь и место. Скаж... Вы можете на русском говорить? Я не понимаю ваш... вашу мову. Я, я это не, не, не разумею украинцев. Ну я плохо понимаю. Якцы так. А как вы приехали ну, до Беларуси? Ну я, я коренной белорус. Да, ну, я, я да, ну, а вы белорусские да, можете я, разговаривать? Ну могу, но не сильно. Не ну, сильно. давайте поганую давай, белорусскую. Хорошо, Хорошо, я не Ну, я, я ну я, я давайте я, добро я. буду. Хорошо. О, чудо. Я Змейскую. Змениску, Змейскую. Да, Змеску. Хорошо. Я с Я с Скажите, пожалуйста, или как там. Как вы относитесь ну, к белорусам, к Белоруссии вообще? А вы вот такие вот а вопросы ставите, ставите, вы чувствуете, вы чувствуете за собой провину? Нет, нет, я просто, понимаете, я начинаю общаться с украинцами да. и начинаю сразу да. оскорблять людей. Ну, понимаете, вы, вот, вот обожаете людей? людей. Да. Ну, я-то не оскорбляю а, никого. А, то не вы, вас, да? Да, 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 да. А Если а... я вот, допустим... Я да. говорю, что я белорус, они начинают обзывать, оскорблять, угу. унижать. Угу. Вот, вот за этого я вот просто и спросил, как вы относитесь к белорусам? А нет, почему а вы обожаю, да, почему вас обожаю? ображать? Ну, я не знаю, наверное, из-за этой СВО, ну, войны, и вот так ну, вот. За это, наверное, близко, близко. близко. Вот за этого, да. Ну. Вот, наверное, из-за этого, скорее всего, я так думаю. Ну, может, его, да. Ну, можливо, да. А вы поддерживаете а СССР? Что вы говорите? Вы поддерживаете, а что Россия почала войну Россия против Украины? Войны. Я вообще против войны, я не хочу войны. Я тоже Но вот Россия, напала, Но вот на Россия напала на Украину. А почему вы так думаете, что Россия напала, напала на Украину? Откуда вы знаете? Не Россия напала. Не Россия напала. Не. А кто? А кто? Ну они защищали свой народ, Донбасс, Луганск. А поки они не пришли, там кто-то народ Донбасс-Уганск? донбасс луганск А скажите, а как в Уганск бомбили? Вот Донбасс, дети умирали, женщины, а, а старички. А, а а, а а а Ром... а это Россия Что вы говорите, Россия? Это Россия делала. Это Россия делала, да? Да. А откуда вы знаете? Да, Без лишнего документального подтверждения. Ну, может, нет точной информации? Как это не моё? Откуда до у вас? С интернета? Нет. Не. А откуда? Е декларация БСЕ. Ну, вам показывали, вы расписывались, там, читали ее или что? Да, читал. Да, читал. А -а -а -а. Да. Вот, да, вот да, я такая вот да, чудовая минская да, декларация БСЕ. Ведь 2017 года. Угу. -го року. Е Люксембургская, е -люксембургская декларация. декларация. Mm. Да, ведь 2019 -го, да, року. -го року. Mm. Да. Да. А вот что я такие а документы. Есть такие документы? Тут про медаль. Тут про Освобождение Крыма в 2013 году. До Майдана почали. Замовляйте. Ярцы назвать. Ярцы назвать. То есть вы считаете, то есть Россия виновата, да? А кто? А кто? Ну, я ж не знаю, я ж у вас. А не обожает. Обожает. Немцы напали на Союз, Кто вы нам? Ну кто напал, тут виноват. Логично. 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 Кто, Логично. Логично. На кто напал на Украину? Не я откуда я знаю, не я, не знаю. знаю. Я, я, я ж не знаю, я ж вас спрашиваю поэтому, я ж от от этой войны от, я ж вообще белорус, -м -м -м. Пол, от политики далеко, как бы знаете? Далеко от политики. Далеко от политики. Я далеко от политики, мне это как бы не интересно. Мне не интересно. Считало. А за кое-что это бесчеловечно. Украину, а потом упражняется с кого скажем так, не хорошими словами, да, да, называть. Не хорошими словами называть. Ну, тут, ну, понимаете, здесь палка о двух кольцах. Некоторые да. украинцы говорят, что уважают белорусов, гордятся, да. что вы сохранили страну. Есть да. вот такие, знаете, да, вот <сор> чудовые люди, эти воюют а, а а в полку Костася Калиновского, помогают ага. Украину от российских оккупантов. Все хлопцы заслуживают на шану и повагу. Шану и повагу. Подождите, стойте, я вам задам mm -hmm. еще вопрос. Так, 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 а вы считаете, если б... костусь клиновский вот эти вот полк пришел в Беларусь, Беларусь бы была освобождена, да? Ну, напевно, что, ну, на что так, я не знаю. от хорошо. чего? Скажите, хорошо. пожалуйста, от чего? Ни от диктатуры, чего освобождена? Диктатуры. От какой? Ваша страна ну, не... Ваша диктаторская, нет. Диктаторская, нет. В смысле какая? В смысле... Что, я что Ну, а в Сміяємось владу. Сменяемость Влады. В смысле, конечно, все есть. Все я, сва... я. я свободен. У, вас у меня зарплата диктатор. хорошая. Диктатор. Вже більше як Путін провадить. Так люди вибирають его. Я дозволяв міняти конституцію під себе. Підтримати мене, та мій канал можна не тільки донатом, За що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжу обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращі бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Ну, хотят люди, чтобы у нас сейчас у белорусской нема мовы. Вы не У нас два языка. У нас два языка. Спелкурсия, русский, белорусский. У нас русский, белорусский. Ну, так белорусский я, не, я не знаю, я не, я, знаете, хочу, вы не, знаете, а я вы не хочу вы не знаете, Потому что, что не я не хочу хотите, Потому что я не белорус. А, вы же на я початку разговора сказал, что вы белорус. Ну как, я белорус, Для я белорус, не белорус. Ну я не, я не умею белорус, я не умею белорус. Я на початку запитал. Вот. Звитки, коли Все вы приехали до, до Беларуси? Нет, я родился здесь в Беларуси. Добрый батьки Витки а приехали. приехали. Тоже из Беларуси я я я с Беларуси родились. Да, я Понимаешь? Вот. Ну у нас язык русский язычный. Шо? То есть на а русском шо? можешь, ну русскоязычный у нас, вс, у нас большинство все 95-97 говорят на русском языке. Почему а так? Почему а так? Ну, как украина называется? называется. Потому, что Советский, Союз был, Потому да? что Советский Союз когда был. То что? Учили на русском. Учили на русском. Все. А чому вы вот не, не плекали свою мову? Не захищали її, Не берегли. Ну, нам нравилось, блядь. кому-то нравилось. Кто-то учил белорусский, кто-то не учил. А понимаете? чому вы не захищаете білоруську мову? Ну, откуда вы знаем? Не знаю. Вот так бы получилось. Я кажу, чому вы не захищаете? Воно зникне. От як вас можна ідентифікувати, наприклад, за кордоном, у кажучи, що ви білорус? Що ви Паспорт. Що паспорт? паспорт? Ну ви же мусите паспорт, паспорт на лобі. Ну, наприклад, ідемо по дімальчині, Чуємо. Немецкую мову? Ага, это немцы идут. Что им французскую мову? Это французы. Мы украинскую мову? Мы украинскую мову. Украинскую? Украинцы идут. Ну, а как ставите... я буду знать, что это белорусский? Ну, я могу сказать по-белорусски. Добрый разница там или что-то еще. Я знаю белорусский язык. Разговаривайте, пожалуйста. Ну, я его как бы хорошо не знаю. Ну, могу там ответить пару слов, ну. А я вам скажу, да, бо вы зараз находитесь в оккупации в Российской Федерации. Почему? и они примушают вчити, чтобы вы забыли свою белорусскую, белорусскую мову и вчили мову этих оккупантов. Их господарев, потому что они сами ни черта не хотят ни вчити, не а знать, а вас примушают, навязывают вам, вам их с той русский язык. Русский. Да нет, ну, ну что нет? Ты Ну мне так удобно говорить, понимаете? Ну, вам удобно, может, на диване накататься. Мне удобно говорить. Никуда. Мне удобно говорить. У меня есть своя квартира. У меня все есть. Я живу доволен, рад и счастлив. Я тебе скажу, что это все таймно. Знаешь, там вот в Рабис тест было. Работа. Водували. Постоянно причем работа была. Было до спати. Одяг выдавали спецовки. Но от того они не были вильными людьми. Я вас, я вас не очень немного не, не понимаю, Изначально. что вы говорите. Случайно? Если вы по-русски говорили, я понимал, а так. Я скажу, что не вы не в, в Российской Федерации. Не, я в Российской Федерации не раблю, я раблю дома у себя. Вот у меня работа хорошая, я получаю зарплату хорошую, у меня все есть, квартира есть, дача, угу. машина, угу. отдыхаю, спокойно все. Что да, мне еще да. надо? Да, да нет, да. не, не, все доброе. Покажу да, врубив само. же спокойно. Все спокойно, стабильно, главное стабильный. У вас так было, да, тоже, да? Як, Як так? Як так. А у вас тоже так сейчас? Как <связывая> так? Сейчас? не? сейчас война в Украине идет. Российская Федерация напала на Украину. А вы, вы работаете сейчас или? Yeah. Я говорю Российская Федерация Российская напала на Украину сейчас. То есть вы не работаете сейчас? Працюю, конечно. А ясно. А за что вы живете? Я скажу, Я скажу, работаю. А, вы работаете? Ну, а зачем я работаю? Ну, конечно, А скажи, сколько у вас зарплата? Я не знаю, я, я, приватный предприниматель. У меня нема зарплаты, у меня больше А, ну, я понял. Mm -hmm. Вы, entonces, вы, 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 предприниматель, да? Да, да. да. А, я скажу, да, скажу да, так, что да. Так. да. До поки что Россия да, на нас не да, напала была, хорошо, хорошие бы не доходили. Сейчас Зараз ясно, что впало. А, я понял, понял. Ясно, ясно. Спасибо вам. Ясно. а, а как вы это относитесь к вашему президенту Зеленскому? А вы шумаете а, него? него. Нет, ну просто... Вы имеете право обговаривать нашего президента? Да нет, я никакого... Меня не поставляли, не, не было. Я с вами, президенту я с вами, Украины, обговорювати не буду. А вам какое дело до нашего? Нет, вот скажите, ну тогда вам какое дело до нашего? президента? Абсолютно никакого. Вы обзываете его, оскорбляете. Как его обзывать? Вот диктатор там, а туда-сюда. А ну конечно, ну как? Ну Если так. белорусский народ его выбрал, какой он диктатор? Я не знаю, в 20-м роке богатого белорусы вышли, оспоривали. Ну какой Результаты ты высший? Вышел 3%, 3% от Беларуси. Ну как неправда? Ну так. Ну как неправда? Ну так. Вышел там, блядь, три коллеги. Не матюкайся. Всего лишь. Не мутюкайся. Ну я просто говорю уже. Ты я Выше, знаете, да, ради знаете, бога, ну, вы себе да, живите с а бы до Украины вы чеки Да как бы, мы это не Я чеки Вы в 22 году пропустили а через, через свою территорию Збройные силы вот. Российской, Российской Федерации и вторглись до Украины. Так это же союз Территории Республики Беларусь летели беспилотники или такие, которые бомбили места Украины. Так это же союзное государство, как мы не можем пускать? вы будете отвечать. А чему вы не ображаетесь, пускать. что вас что... называют нехорошими словами? Ну, называют, mm. так называют. Так а вот что тоже. Делать -то? И такие будут отношения. Ну, мы же союзное государство. Ну, все, не иди вот до что это до Украины привез? В смысле, а что я пойду... Что, под... мне Украина ну, Украине, ну, как бы, ребятами дружелюбными живут и русские. живут, очень интересно. -о. И ты последний ]ко раз ты, раз ты раз с друзьями из Украины. Что, что вы еще уже рассказывали? последний раз ты з разъезжаем разъезжаем раз разговаривал с друзьями из Украины. Да недавно как-то, пару дней. А ты что, и что он тебе говорят? Они хотят убежать оттуда. А ты что? ты что? А из какого А с Киева. С Киева. С Киева. Да. А с якого района называется? С какого района Ну зачем говорить? Бо ты трошки брешешь. ты трошки брешешь. Нет, не брешу. Брешешь. Брешешь. Нет. А давай номер, а телефона. номер телефона. И прям Че? зараз зателефонуешь. За Твоему другу. Мой номер телефона. Та нашу а нашу мне твич. Твоих друзей, твой. друзей твой. с Киева. А зачем? Спытаю. Чтобы Спитаю. СБУ отправили или как За что их СБУ отправляют? Ну, не. Нет, дружище. За что ты блеешь, козел? Этот номер не прокатит. Бо, Бо, Бо ты брых брешешь. Ты полный брехло. Ну, что брешать-то? Не, не, не. Что не? Что не? Бо ты брешешь. Бо ты брешешь. Я ж вижу, как ваших там на улице... Что ты бачишь? Что ты бачишь? Хватает. Люди ти не бачиш, виївати? ти не бачиш, що Росія напала на Україну, ти бачиш, що робиться в Україні. Вас напали, правильно зробили. А, правильно зробили. О, консьервом скрилось. Вскрилась. Правильно, ви просто нацизм відкрили. У вас Нас дітей Нас нацизм учили. дуже цікаво. А ну давай детально. Видишь? Що, давай детально. Шо, давай детально. Шо, де нацизм? Ну як? не було? Який нацизм? З... Хто? було. Чого ти розбатюкалось? Куди ж ти? Ми ще тему нацизму не відкрили. Ну, Шановні панство. Скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури. Посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!